Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие, добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на вас. А тема будет такой: кто за вами следит, кто наблюдает. Если тема интересна, загадайте, пожалуйста, на себя и давайте посмотрим. Прошу высшей силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, а за вами, кстати, многие наблюдают. Здесь и мужчины, и женщины за вами наблюдают. Вообще интересная личность. Вы очень интересный человек. У вас очень привлекательное лицо. Непростая жизнь, но при этом вы всегда на высоте. Вы всегда улыбаетесь. Вы всегда на какой-то позитивной волне. У вас все получается. Вы удивляете людей, которые вокруг вас. Вот такой легкий, приятный шок. Да? Люди, кстати, часто о вас говорят. Очень часто говорят. В большей степени хорошее говорят. Но и есть, конечно же, злопыхатели. Завистники, злопыхатели. Ну, куда от них денешься? У вас они тоже есть. И, кстати, вы практически всех своих завистников и злопыхателей знаете в лицо или чувствуете. Да? Вы чувствуете от человека, что он неискренний, что у него какой-то камень за пазухой. У вас, кстати, очень сильная интуиция. У кого-то прям врожденные способности. Очень, кстати, незаурядные способности. Возможно, вы ими пользуетесь в личных целях, а возможно, это ваше предназначение, и вы этим занимаетесь, работаете, да, в этой сфере. Здесь очень сильный знак. Вообще знак жрицы вышел. Жрица, знаете, небожительница вы такая. У вас очень острое чувство справедливости. Вы, знаете, как фурия можете кинуться на того, кто обидит вашего близкого, будь то ребенок, будь то родственник, будь то просто человек, к которому вы хорошо относитесь. За себя бороться вы не привыкли, но вот если за кого-то, вот эта история «один в поле не воин», она не про вас, потому что вы одна, я не знаю, там, сможете целую армию пробить. Вот дай вам запал, дай вам повод, и если это будет справедливый повод, вы страшны в гневе, очень страшны. И знаете, не словами вы людей пугаете, либо отпугиваете, а именно взглядом. У вас, когда вы сердитесь, злитесь, либо какое-то негодование, у вас во взгляде прям металл, сталь. И прям даже мужиков взрослых можете пугать своим взглядом. Я вам серьезно говорю. Знаете, вот это выражение «пригвоздить взглядом», вот это про вас, про ваш взгляд. Хотя глаза у вас невероятно красивые, ясные, глубокие. В глазах у вас целый мир. Вы замечали, если человек смотрит вам долго в глаза, он потом за вами ухаживать начинает, он в вас влюбляется. Да-да-да. У вас очень необычные глаза. Так, еще по поводу вас. Сейчас какие-то неприятности у вас в жизни. Неприятности, тяжести, неспокойно на сердце, может быть, какие-то проблемы возникли, вот прям, знаете, как на пустом месте. Вот вы никак себе ладу не дадите. Времени как будто бы на себя не хватает. Вы себя посвящаете другим людям. Смотрите, у кого-то дети, у кого-то родители, у кого-то животные. Кто-то, кстати, занимается помощью животным. То есть на себя практически времени не остается. Потому что в сутках
24 часа только, и вы просто не успеваете собой заниматься. Но если у вас есть свободная минутка, если у вас еще и настроение в тон, ой, вы себя так умеете красиво наряжать, вы настолько мастерски подбираете одежду, делаете макияж. Знаете, вот как говорят, любо-дорого, любо-дорого. У вас какое-то невероятное чувство баланса, гармонии и красоты. Из вас бы получился просто гениальный дизайнер. Дизайнер одежды, дизайнер интернета. Возможно, вы хотели с этим связать свою жизнь, либо кто-то связал свою жизнь. Вы просто гениальны. Вот нет другого слова. Гениальны. Ну, как мы знаем, гениальных людей не любят. Их боятся. Боятся на фоне таких людей выглядеть неприглядно. Боятся конкуренции таких людей. Вот и у вас такие вот персонажи вырисовались. Знаете, вырисовались такими худыми, тонкими палками. Ах, люди, ну, больные, понимаете, обычно худыми показывают больных людей, больных. Ну, я так понимаю, больные на голову, либо больные нищие душой. Вот такие вот. На вас нужно равняться, у вас нужно учиться, а они, видите, злобу испускают в вашу сторону. Здесь какие-то пересуды, обсуждения, осуждение даже какое-то вас. Типа, о, у нее столько проблем, а она вон ходит, улыбается. Что это она улыбается? Знаете, такие вот ужасные разговоры, ужасные речи идут. На работе, вот кто работает, знаете, что там есть троица, не святая, просто троица, которая против вас постоянно вот разговоры ведет, которые пытаются вас оболгать, оклеветать, особенно перед начальством. Знаете, как на вас стрелки всегда переводят. Вот они как три неудачника, три лузера объединились, вот, и вы им как кость в горле, то есть вы им мешаете. Очень неприятные люди. Знаете, ничего хорошего их не ждет. Ничем хорошим для них вот это все не закончится. Они окончательно озлобятся, скотинятся, потом еще и друг с другом будут драться, там, соревноваться, друг друга будут изничтожать. Ну, такая судьба у всех завистников и у всех таких нехороших людей. Так, еще здесь два мужчины. Два мужчины постоянно о вас разговаривают. Они как-то наблюдают за вами, издалека наблюдают, может быть, как, знаете, с соседнего окна, либо с соседнего офиса, либо вы мимо них проходите. То есть они как-то вас видят. Они постоянно о вас говорят как о богине, о шикарной женщине, о женщине-мечте. Такие вот сладкие речи в ваш адрес. Но ни один, ни другой не настолько смел, чтобы подойти к вам и познакомиться, либо просто вот, банально поздороваться с вами, да? Там, сделать вам комплиментик. Вот. Ну, такие немножко пугливые мужчинки. Ну и ладно, зачем вам общаться с такими пугливыми мужчинами? Так, еще, девочки, у кого был бывший, вернее, есть бывший, да, муж у кого был, и теперь это ваш бывший. Он постоянно какой-то женщине про вас говорит, он вас постоянно в пример ставит, да, как сравнивает. То есть та женщина что-то делает, а он ей говорит: фу, какая ты, извините, руки не с того места, да, а вот моя бывшая, она все могла, либо она делала вкусно, она делала красиво, идеально. Вот это он делает. И каждый раз, когда он об этом говорит, ему становится грустно. Грустно, потому что дурак, потому что вас упустил, потому что потерял шанс быть с вами счастливым. Он знает ваш характер, знает, что вы назад не примете, знает, что не простите. Кстати, он за это вас очень сильно уважает. Прям женщину не очень любит, и уж тем более не уважает. А вы вот единственная, кого он уважает. Ну, может, еще маму свою уважает. Мама и вы. Все. Вот так вот, мои хорошие. Так, здесь еще один человек. Ну, он больше похож на маленького человека, да, это может быть ребенок, либо ваш какой-то младший родственник. Гордится вами очень сильно, гордится. И, может быть, в лицо он вам этого не говорит,
но, скорее всего, своим сверстникам, друзьям всегда говорит там моя мама, да, либо моя там сестра, самая лучшая, самая добрая, да, либо какие-то даже ваши слова он повторяет, вот правильные слова. Вы очень хорошо влияете на своего ребенка, либо на своего младшего родственника. Поверьте, может быть, сейчас это не выглядит так, но в будущем ваше влияние очень круто повлияет на жизнь этого ребенка. Вот, ваш подход, ваши мысли, та информация, которой вы делитесь, ваш взгляд на жизнь, он очень правильный. И ребенку, либо младшему родственнику от этого очень хорошо. Так, есть какая-то взрослая женщина, старше, чем вы. Она к вам как присматривается, либо наводит о вас какую-то информацию, справки о вас собирает. У женщины какие-то очень серьезные планы на вас. Она вам хотела бы, видите, что-то предложить, но предложение само по себе еще не сформировано. В этом предложении вот чего-то не хватает. Видите, как пустой стакан в сегодняшнем дне. Но она точно вам будет предлагать. Когда она соберет всю необходимую информацию, когда она о вас все узнает, она вам точно будет что-то предлагать. Очень хорошее, положительное и выгодное для вас. Я не могу на общей отсыпке сказать, что это конкретно. Но то, что это в правой стороне, то, что это на дальнейшую перспективу, на ваше развитие, на ваш рост и на вашу прибыль, это 100%. Вот женщина взрослая, относительно вас прям такая значительная разница в возрасте идет. Может быть, она вам наследство хочет оставить, либо предложить какую-то очень хорошую работу. Ну, время покажет, посмотрите. Но предложение точно будет. Сейчас наводит справки. И чем больше она вас узнает, тем больше вы ей нравитесь. И тем больше она убеждается в правильности своего выбора, своего будущего решения. Так, есть какая-то симпатия. Сейчас вы с кем-то общаетесь, либо просто, здороваетесь, флиртуете, возможно. Это как шутка, либо действительно просто встречаетесь, здороваетесь, мимо проходите друг друга. У вас симпатия к этому человеку, и у этого человека ответная симпатия к вам. Но у него она больше выражена. При этом у человека какой-то страх. Страх открыться перед вами, страх быть отвергнутым вами. Вот для него уж слишком какая-то шикарная. Да? Он себя считает не совсем достойным вас. И поэтому вот отшучивается, либо отмалчивается, либо делает вид, что он там, в принципе, дружит, да? Либо в принципе такой дружелюбный, и ему отношения особо не нужны. Это есть. Так, женщины в семье часто вас критикуют и бывают вами недовольны. Здесь речь идет либо о какой-то помощи, то есть они хотели бы получать от вас помощь, может быть и финансовую, может быть и физическую. Типа говорят, не додает, да, она нам не додает. Она наша родственница, но нам она не додает. Вот у них критика идет. Также критикуют они вас за ваш самостоятельный характер, за то, что вы все решения в жизни принимаете самостоятельно, ни на кого не оглядываетесь. То есть у них совета не спрашиваете. И вот они говорят, ох, какая она гордая, какая она такая сякая. Такие тоже, знаете, завидуют по-своему. Завидуют. Кстати, мужчины в вашей семье, вот родственники мужчины, будь то кровные, будь то как пришедшие в вашу семью, вас уважают, очень уважают. А у кого-то из девчонок отыграется, что мужчина родственник, но не кровный родственник, даже влюблен в вас, что тут уже греха таить, да, влюблен, причем не 1 год влюблен. Но он будет молчать, он себя не выдаст, разве что там что-то такое невероятное случится. Жена у него какая-то противная и склочная. Он ее, кстати, побаивается. Вот, но влюблен. Да, вы образец, мечта. Знаете, он мечтал о вас всю жизнь. Каждый раз, когда видит, у него прям праздник на душе. Праздник. Но я не вижу, чтобы он признался, по крайней мере, в ближайшее время.
Так, ваши соседи, те, кто вас окружает, соседи. Но тут есть какие-то проблемы с соседями. Не у всех, конечно, так отыграется, но тем не менее были какие-то скандалы, какие-то проблемы. Но те, с кем у вас были скандалы и проблемы, они вас как раз-таки больше всех и уважают. Вот именно уважают за ваши принципы, за ваш характер и за то, что вы не боитесь ничего. Вы идете, топите до конца. В принципе, те, кто рядом живут, очень положительно к вам относятся, с большой симпатией. И знаете, вот если спросить вашего любого соседа, скажут: ой, нам очень повезло с нашей соседкой. Добрейшей души человек, очень приличная, хорошо воспитанная, милая, обходительная. И такую характеристику вам любой сосед даст. Так, ваши начальники, люди, наделенные властью, с кем вы пересекаетесь по работе, либо в каких-то учреждениях. Знаете, видят, что вы не глупая. Видят, что вы не глупая, видят, что вас нельзя вот прям обмануть, провести, что вы любите правду, что вы до правды докопаетесь. Вот. И за это либо сторонятся вас, да, потому что в основном там все жулики, аферисты сторонятся, да, либо побаиваются, да, особенно начальники, побаиваются конкуренции с вашей стороны. Потому что вы такая, вы с легкостью можете управлять прям целым предприятием. У вас к этому способность, у вас характер такой, характер лидера, человека, который за собой толпы поведет. Вот такая вы. Вам, кстати, хорошо ходить в госслужбы. В госслужбы вы всего можете добиться. Вот от вас не избавиться пустыми обещаниями, либо вас там не вытолкать наглостью, там, авторитетом на вас не надавить, потому что вы сама очень авторитетная женщина. А вы с госслужбы, если при вашем-то желании, при вашем-то характере, вы можете все получить. Все, там можете их в ряд построить и всем разгону дать. А что касается ваших руководителей, вот на работе, допустим, то здесь, конечно, вы чувствуете, что ваши начальники вам и в подметке не годятся. Вы это сами чувствуете. Вот. И даже вот когда вы общаетесь, это прям в воздухе висит. Вы чувствуете, что ваши начальники вас побаиваются. Ну, так оно и есть. Так оно и есть. Так, мои хорошие, давайте еще на оракуле я вам посмотрю советик. Что вам посоветуют, что вам подскажут. Может быть, какая-то важная информация всплывет. Даже не хочу вопросы задавать. Пусть оракул покажет то, что посчитает нужным. Да? Пусть высшие покажут то, что считают нужным для вас в данный момент. Так, ну, противоречие, выбор. Вы очень талантливый человек, очень мудрый человек, обаятельный, привлекательный. У вас, знаете, такой знак равно между внешностью и вашим внутренним содержанием. То есть насколько вы прекрасны внешне, настолько вы наполнены изнутри. Здесь ваш тяжелый жизненный путь, либо те проблемы, с которыми вы сталкиваетесь на жизненном пути, они все вам по плечу. Вы и не такое можете преодолеть. Вот задача со звездочкой — это ваш вариант. Вам нужно быть посмелее и поактивнее. Вот такой идет совет. Не бойтесь того, что о вас говорят. Бойтесь того, если люди будут о вас молчать. Понимаете? Вам нужно контактировать, вам нужно работать с людьми, находиться среди людей. Вам есть чем поделиться с людьми. И смотрите, если вы не побоитесь этого нового пути, который вам будет, ну, буквально тут со дня на день предоставлен, если вы не побоитесь блеснуть и проявить себя со всех сторон, поверьте, вы займете свой трон. Обязательно займете свой трон. Но это ваша судьба, понимаете? Ваша судьба — накопить опыт, накопить знания и потом это очень эффективно использовать. Мне почему-то кажется, что вас куда-то продвинут, выдвинут, либо какую-то вы должность получите. Даже если вы уже на пенсии, даже если вы и не планируете работать, возможно, вы возглавите
какую-то группу людей, да, либо какую-то организацию, может быть, там, не знаю, общественную, может быть, гуманитарную, благотворительную. Но чем-то вы будете заниматься. Люди о вас уже говорят с восхищением, кто-то шепотом. Но неважно, важно, что вы такая яркая личность, что вокруг вас нет равнодушных людей. Единственный, кто может на вас негативно повлиять, к сожалению, это вы сами на себя. Да, вот это ваша скромность, целомудренность, какое-то пуританское воспитание. Будьте посмелее, будьте активны. Не стесняйтесь того, что вложила в вас природа, чем одарили вас высшие силы. Смотрите, новый прекрасный путь у вас впереди. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.